Задняя подвеска ходит на Мерседесах довольно-таки долго. И намного реже приходится ее обслуживать. Единственное, на ГЛК здесь стоят ШС-ки, плавающие соленблоки. Они начинают скрипеть при отрабатывании подвески, происходит скрип такой. И это, как правило, всегда они делают. И развал тут делается, тут все уже по-свежему прям. Все перещупано, сделано. Вот она вот катится спокойно. С этим колесом, с тормозами все окей. Как и с этим.